готовы отстаивать э, объекты и свою воинскую часть. Вот. Но я опять же говорю, что мы надеемся на то, что будет найден какой-то компромисс, будет принято решение определенное. Вот. И ну, как командир сказал, войны не будет. У нас для этого есть политическое руководство, которое принимает по этому поводу в первую очередь, поскольку и с одной, и с другой стороны военнослужащие и оружие, вот, в первую очередь, скажем так, во время переговоров шла речь о том, чтобы, скажем, главная задача, чтобы оружие не стреляло, а просто, скажем, ну хотя бы просто находилось. Вот. То есть, чтобы не было эскалации, чтобы не, произ... не произошло конфликта, чтобы не было ни крови, ни жертв. Ну, были со стороны вот, поэтому пока сейчас такие договоренности ну, на данный момент достигнуты вот. <говорит> Мир настоящий вот так наши права защищают. А в Киеве Африканцы с подали. Не Вот то, и то, все, я считаю, это правильно, это нормально. Как вам сказать? Пришли захватить часть нашу. Там факт остается фактом, то что наши, наших людей столкнули лбами. Россию и Украину. А в этом виноваты не мы. Ни вот этот человек, ни другой. Виноваты наши правители и наши люди, которые там мы их выбирали когда-то. Зачем правительство?